Всем привет! Сегодня посмотрим работу динамиков 20-ваттных 4-омных от китайского магазина Aiyama. Динамики сами по себе очень хорошие, имеют мягкий, упругий резиновый подвес, диффузор. Если у кого-то были когда-то колонки Sven Streamlight, материал диффузора вот именно такой же, но в отличие от тех динамиков, которые были установлены в колонках Sven Streamlight, пропорции рабочей катушки, на которой наматывается проволока, по соотношению с диаметром диффузора намного эффективнее. То есть здесь катушка довольно-таки широкая сама по себе в этих динамиках стоит, в отличие от динамиков Sven Streamlight. Эффективность хода у таких динамик, конечно, будет выше. Но сейчас посмотрим, как они звучат. Прежде чем их послушать и посмотреть на колебания, нужно будет ставить вот в такую приспособу, самоделка, аккумуляторы, чтобы запитать усилитель, от которых и будем производить тест, саунд-тест вот этих динамиков. Так, где-то мой пауэрбанк. Работает приспособление от 4 аккумуляторов форм-фактор 18650, плюс-минус, чтобы не перепутать. Раз, два, три, 4. Вот таким образом. Оп, работает, да? 16,3 вольта. Ладно, пока подключим динамики. Недостаток поставщика этих динамиков в том, что коротенькие проводки идут. Но это, наверное, для эффективности, потому что длина провода также влияет на звук. Итак, пожалуйста, динамики подключены. Включаем приспособление. Заработало. А теперь втыкаем флешку, на которой я отобрал диджейскую музыку специально для саунд-теста. Сразу настроим эквалайзер на звучание и высоких, и низких одновременно, чтобы низкие частоты звучали на максимум, потому что это не только саунд-тест, но и бас-тест. Смотрим. Итак, в целом впечатление очень даже хорошая глубина хода диффузора. Резиновый подвес очень мягкий. Естественно, динамики звучат сейчас в данном случае пронзительно, но если их заключить в корпус, то я думаю, бас будет, конечно, к этим динамикам для идеального, наверное, звучания портативной самодельной системы, конечно, нужно добавлять твиттеры или высокочастотные пищалки. Несмотря на то, что эти динамики достаточно дорогие, несмотря на это, своих денег, конечно, они стоят. В общем, такие вот динамики. Будет время, сравним в следующем видео с другими
динамиками. Ну а пока всем всех благ, всего доброго. Спасибо за внимание.